Добрый вечер, утро, день. Это слегка грустный выпуск, потому что я пью Feel Good под вентилятором. Потом, когда девушка из Японии завершила свой чемодан, наблюдается, удалось к ней подхватить. Сначала Feel Good. Грустненький, потому что я поранился, и я йодом смазываю ранку и пью Feel Good. Доброго вечера всем, доброго утра, доброго дня, хорошего настроения. Пью Feel Good под вентилятором.